Шахтерская память тверда, как порода, забвение в ней не исчезнут вдали. Те слезы и боль трудового народа от горького ветра афганской земли. Казалось, что степь взвыла шахтою вместе, и матери в приступах встретят восход. Восточный Донбасс принимал грузом 200 Сергея и Сашу в тот памятный год. Я помню, как в школе линейка рыдала в момент оглушающей всех тишины, как сразу зловеще мистическим стало название горной далекой страны. Афган до игры политической луза, куда вколотить каждой грязи свой шар. И вот разгорелся в подбрюшье Союза начавшийся штурмом Таджбека пожар. И пела ребятам в учебках гитара, готовя к знакомству вчерашних детей с отборным зверьем лагерей Пешавара и змеями их караванных путей. В далеких горах припекала неслава, крадущейся смерти неведом харам, скользящей по черною тенью хиджаба, за Сашкой в Шентанты к Сереге в Баграм. Она приходила со снайперской мушки, застыв обелисками в тысячах лиц, со стингеров бьющих родные вертушки и сквозь решето пакистанских границ. Серега, район Чехары под Кабулом, когда еще в мыслях так свеж и столив, он вытек из жизни слезами по скулам, до дембеля месяц всего не дожив. А вскоре и Саня Фунтлиха отведав, вернувшийся после ранения в строй, попав в кишлаке под огонь маджахедов, не смог уже справиться с раной второй. Как будто повинно укрывшись туманом от их не по возрасту вырванных душ, плыл тихо, прощаясь под черным тюльпаном, белеющей горной грядой Гиндукуш. Они шли с присягой под флаг Кумачевой, но только в мир детства и первой любви. В родительский дом, в наш родной Тополевый, вернулись закрытыми в цинк шурави. Казалось, какие же взрослые дяди из рамок портретов смотрели на нас, когда на тот год в наших школьных тетрадях пестрел на обложках еще 3-й класс. И 80-й год снится мне тоже. Сентябрь на радость был всем матерям, как класс выпускной вместе с дядей Сережей вел нас первоклашек к тем школьным дверям. А пальцы на струнах сомкнутся с ладами, и время свои не отпустит бразды тех дядей для нас, превращая с годами в мальчишек под орденом Красной Звезды. Уже 30 лет той войны эпопею страницами книг изучает весь мир. А в школе родной в день рождения Сергея традицией стал баскетбольный турнир. И вновь средь полей всего в 2 километрах, растаявшей льдинкой блеснув в лепестках, как будто под вздохом афганского ветра заплачут весною цветы на венках.